великое в малом увидеть суметь. А этих уроков умом не охватишь. Забрасывай глазом и ухом ту сеть, и к берегу к смертному в часу притянешь. Травинки, кусты и гиганты деревья, букашки и птицы, и всюду зверинец. Слепой, и спроси у спасителя бренье, великое в малом уже не отринешь. Во всякой пылинке Творца рассмотри, премудрые замыслы у Иеговы. Тайную Божью и мыслью протри глаза у себя, у любого слепого. Невидимый Бог вездесущ, необъятен, но в малом творении Он дивно велик. Как много еще неизведанных пятен, и в каждом открытии Господа лик. События стройно идут чередой, то войны, то мир, то на слом перестройка. Где тот кочегар с мировой кочергой? Смотритель, кто тайны наши откроет. И в наших болезнях, слезах и восторгах увидите боли и Божью заботу. Как через стопи несет на закорках промысел Божий в святую субботу. Малым придется признать все дела, безгрешные, лучшие и по Писанию. Пред Богом они не белее, чем смола, не овцам и выглядим, может, опсами. Но в самом ничтожном божественный смысл, великое в малом сокрыто веками. Упавшее снова поднимется ввысь, и тайное в малом понятнее станет. Раскроется замысел подлых масонов, зачем Бог позволил прийти коммунистам? Серьезного мало, а больше условно. И против не будет и малого писка. 20 августа 2006 года.